Здравствуйте, в эфире новости на телеканале НТС, в студии Айджан Казакбаева и Александр Крупнов. Добрый вечер. И в начале выпуска коротко о главных темах дня. В целях развития регионов, что предпринято и сделано, эксперты подводят экономические итоги года. Полез обниматься. Депутат Джогурку Кенеша Эльвира Сурабалдиева пожаловалась на домогательство в лифте парламента. От мусорных полигонов до парковочных мест депутаты Бишкекского городского Кенеша провели очередную сессию. Завершен первый этап обучения в Академии НТС. Теперь слушателям предстоит выбрать специализацию на телевидении. Политическая элита, объединенная во благо развития Кыргызстана. С целью обмена мнениями по внешней и внутренней политике страны с президентом сегодня встретились бывшие руководители правительства и спикеры Джогурку Кенеша. На одной площадке собрались государственные деятели, которые в судьбоносные для страны годы участвовали в принятии важных для республики решений. Как отметил глава государства, чтобы добиться успеха в развитии страны, политическая элита должна учиться уважать друг друга, прислушиваться к другим мнениям. Сооронбай Жээнбеков заявил, что готов поддержать диалог на таком уровне, выслушать критику, цитата, без дешевого пиара и бессмысленных скандалов, а также продвигать сотрудничество между гражданским обществом, политическими силами и органами госуправления. Государства, в которых элита могла прийти к единому мнению по развитию страны, всегда добивались успехов. И они спорили, критиковали друг друга. Но когда дело доходило до основного направления, все они приходили к единому мнению. Политическая элита Кыргызстана должна учиться уважать друг друга, прислушиваться к другим мнениям. Если смогут конструктивно сотрудничать, то в стране установится мир, единство и развитие. Сейчас в Кыргызстане много вопросов и проблем, которые нужно решать с участием всех общественно-политических сил страны. Я уверен, что вы сможете стать этой объединяющей силой страны. Прошлое, настоящее и будущее государства – это взаимосвязанные понятия. Все вместе ответственны за прошлое и будущее страны. В ходе встречи экс-премьер-министры и экс-спикер обсудили вопросы укрепления доверия населения к власти, развития экономики, регионов, улучшения инвестиционной привлекательности страны, борьбы с коррупцией, кадровой политики. Подчеркнули необходимость и дальнейшего проведения судебно-правовой и административно-территориальной реформ. Обсудили политическую стабильность, работу парламента и правительства. В завершении Сооронбай Жээнбеков подчеркнул, что будет регулярно встречаться с бывшими руководителями парламента и правительства страны для обсуждения вопросов развития государства. Данышман, толеранттуу элибиз, керемет, кооз ыйык кыргыз жерибиз бар. Элди ойлоп, эл үчүн кам көргөн президент болсо экен деген калкыбыздын оюн, алардын көрсөткөн колдоосун актоо үчүн өмүрдө элдин, мамлекеттин кызыкчылыгына арнап кызмат кылуу эң жогорку вазифа. Снижение процентных ставок по кредитам, создание условий для развития бизнеса, усиление роли сел. Чиновники подводят экономические итоги года развития регионов. По данным экспертов, за 2018 год была проделана большая работа. Реформы были проведены как в банковском секторе, так и по вопросам обеспечения населения жильем и средствами для развития бизнеса. Так завершено строительство 56 школ, 6 детских садов. По республике построены 133 километра автодорог. Разработаны законы, нацеленные на укрепление органов местного самоуправления. Внесены корректировки в бюджет и продолжается работа по проекту ТАЗАСУ. Подробнее расскажет Игорь Потанин. Год развития регионов для сел и областных центров стал действительно прорывным. Объемы финансирования и продвижения новых региональных проектов увеличились практически повсеместно. Особое внимание уделено фермерам. Айлбанк проводил семинары, куда лучше вкладывать деньги, чтобы они приносили доход. Провели несколько выставок, чтобы фермеры могли выбрать себе технику зарубежных производителей. А также проведена работа по обеспечению фермеров племенными коровами, которые дают хороший удой. Эта работа уже на стадии завершения. Мы для себя определили приоритетными направлениями это финансирование цепочек добавленной стоимости, интенсивное садоводство, убойные цеха и отрасли переработки. Кроме этого, банкам в прошлом году и в этом году привлечены значительные средства из зарубежных кредитных компаний. И благодаря этому мы смогли снизить проценты ставки в марте месяце с 18 до 16%. Это для наших фермеров
по сельхозкредитам. Банк свои усилия направил на финансирование регионов. И буквально год назад у нас портфель на регионы вне Бишкека и Чуйской области составлял около 9 миллиардов сомов. На сегодняшний день уже этот портфель составляет более 12 миллиардов. В следующем году объемы кредитования сельского хозяйства могут достигнуть 4 миллиардов сомов. Для развития регионов необходимо не просто обучать финансовой грамотности населения, но и строить новые перерабатывающие заводы. В этой связи гарантийный фонд совместно с Аюлбанком реализовал несколько крупных совместных проектов. Например, это большой фасолевый завод в Таласе, и эта компания, построив соответствующий завод по последней технологии по оборудованию, складские помещения, реализует продукцию более чем 40 стран мира. В Волжской области был построен завод по переработке молока и производству курутта, который в последнее время очень сильно имеет потребность как минимум в центральноазиатских государствах и государствах Юго-Восточной Азии. Кроме этого, в Качкорской области, в Качкорском районе был построен завод по производству сыра, который также будет свою продукцию пытаться экспортировать в зарубежные страны. Ну, в рамках ЕС пока идет поставка в Казахстан, а дальше будут рассматриваться другие вопросы. Конечно, значит, развитие сельского хозяйства мы должны еще уделять внимание растениеводству. В этой связи по инициативе ОАО «Гарантийный фонд» был предложен предпринимателю построить завод по производству тракторов, и при потребности 30 тысяч тракторов сельского хозяйства постепенно, значит, количество местных тракторов будет увеличиваться и предоставляться в лизинг нашим предпринимателям через ресурсы Альбанка и Российско-Кыргызского фонда развития. В рамках развития регионов большое внимание уделяется и инфраструктурным проектам. Завершено строительство 56 школ, 6 детских садов, 3 объекта культуры и 6 спортзалов. Построены 133 километра автодорог по республике. Разработаны соответствующие законы, которые нацелены на укрепление органов местного самоуправления. Кроме того, внесены корректировки в бюджет. Ведется работа по проекту ТАЗАСУ и ирригация. Определено финансирование и других проектов. На сегодняшний день также подготовлен проект бюджета, в котором заложены изменения соотношения распределения подоходного налога. В 2019 году планируется долю увеличить до 70%, то есть 70% собранных налогов по подоходному налогу будут оставаться в местных бюджетах, и дополнительное увеличение за счет этих изменений составит порядка 2,1 миллиардов сомов. Кроме этого, также выделяется дополнительно по линии стимулирующих грантов, это 100 миллионов сомов. И также в бюджете на 2019 год заложено 2 миллиарда сомов на реализацию приоритетных промышленных производств регионального значения. По программе «Доступное жилье» кредиты получили более 3500 семей. Причем это далеко не все жители столицы. Только треть граждан получила суды в Бишкеке. Остальные кредиты пришлись на город Ош и регионы. Специально, чтобы улучшить работу с селами, в госипотечной компании создан профильный отдел, который будет курировать именно развитие регионального кредитования. В рамках концепции по развитию регионов определены города-точки роста. В регионах это 18 городов. Из этих перечисленных городов, точек роста, мы направили всем письма о сотрудничестве и получили ответы по сотрудничеству от 6 городов точек роста в регионах и 3 района. С мэриями этих городов и с главами госадминистрации мы сейчас заключили меморандум о взаимопонимании, что в рамках нашей программы в этих городах, точках роста и районах будут выделяться земли для того, чтобы на них были построены дома для участников нашей программы. В этом направлении уже ведется определенная работа. Есть регионы, как Кочкорский район, которые уже дали свои предложения по выделению земли. Серьезная работа ведется и в рамках Российско-Кыргызского фонда развития. Снижены пороги прямого финансирования с $1 миллиона до $300 тысяч, что дало предпринимателям более легкий доступ к средствам фонда. Проводятся и другие стимулирующие мероприятия. В рамках поддержки региональных предпринимателей мы в середине года объявили конкурс
который называется «Регионы. Точки развития». Отличительной особенностью условий этого конкурса является наличие механизма стимулирования, суть которого заключается в том, что при условии успешной реализации проекта и своевременной оплаты кредитов по истечении каникул до 0,5% оплаченных процентов мы готовы обратно возвращать предпринимателю. То есть, к примеру, если предприниматель получил кредит под 4% годовых, в случае, если проект успешно реализован и кредит своевременно погашается, то 2% до 2% по истечении каждого года мы готовы обратно возвращать. Таким образом, после каникул кредит будет обходиться для предпринимателя в 2% годовых. Это очень улучшенные условия, можно сказать. Приоритетной задачей сегодня является улучшение жизни всех кыргызстанцев. Среди последних преобразований – повышение зарплат медикам и увеличение размера пенсий. Как обещают чиновники, этими реформами работа не ограничится. В планах еще много нереализованных пока экономических проектов. Игорь Потанин, Самат Давлатакунов, НТС. В Баткенской области уволены несколько прокуроров. От занимаемых должностей отстранены 2 заместителя прокурора области, 2 начальника отдела областной прокуратуры и прокурор Баткенского района. Исполняющим обязанности прокурора Баткенской области назначен Орузбек Бердибаев. Решение принял генеральный прокурор Уткурбек Джамшитов, который накануне провел в Баткене совещание с участием представителей правоохранительных органов региона. Они получали указание провести всестороннее, полное и объективное расследование дела. Прокурора области Анарбайма Маджакыпова, напомним, убили в Баткене 18 ноября. Тело нашли на обочине дороги возле водохранилища Турткуль со следами побоев, колото-резанными и огнестрельными ранами. Подозреваемый задержан. Решением Кадамджайского райсуда Мелис Калыков выдворен в СИЗО на 2 месяца до 18 января. Мужчина, который размахивал табельным оружием у одного из развлекательных клубов Бишкека, все еще остается неизвестным. Милиция и ГКНБ продолжают искать хулигана, сообщает пресс-служба ГУВД. Как выяснилось, потерпевший от претензий отказался. Напомним, накануне в соцсетях появилось видео, на котором видно, что мужчина достает пистолет и начинает угрожать окружающим. В описании говорилось, что мужчина с пистолетом является сотрудником ГКНБ. В пресс-службе Госкомитета нацбезопасности вчера заявили, что если он действительно окажется работником ведомства, то понесет строгое наказание. А уже сегодня пресс-служба ГУВД сообщила следующее. 15 ноября поступило заявление 23-летнего гражданина. Он просил принять меры в отношении неизвестного мужчины, который представился сотрудником ГКНБ, угрожал пистолетом и нанес ему телесные повреждения. Факт зарегистрирован в УВД Первомайского района столицы. В тот же день назначена судебно-медицинская экспертиза. Спустя 4 дня потерпевший написал заявление о прекращении разбирательства, ссылаясь на то, что претензий уже не имеет. От прохождения судебно-медицинской экспертизы он также отказался. Мало того, что избили, так еще и обвинили в провокации. Выехавшего на вызов фельдшера скорой помощи избил мужчина, сообщил сегодня главный врач Центра экстренной медицины Искендер Шайхметов. По его данным, медик дал рекомендации, так как женщина жаловалась на температуру и боль в горле и уже собирался уезжать, как на него набросился пьяный супруг пациентки. В итоге у медика тупая травма грудной клетки и раны кистей, порвана одежда. Но спустя некоторое время в скорую помощь позвонила дежурной по 102, которая представилась капитаном милиции и обвинила медиков в провокации, подчеркнул Шайхметов. Мол, нападавший был абсолютно трезвым, и это сами врачи поздно приезжают на вызовы. Так ли это, теперь предстоит выяснить уже столичному ГВД. В милицию поступило 2 заявления от избитого медика и нападавшего. Возбуждено уголовное дело по статье «Хулиганство». Этика и ничего личного, субординация и взаимное уважение между коллегами и прежде всего чиновниками и депутатами. Публикация парламентария Эльвиры Сурабалдиевой вызвала неоднозначную реакцию со стороны пользователей соцсетей. Возмущенная депутат рассказала, как в лифте здания Джугорку Кенеша без какого-либо стеснения незнакомый мужчина начал ее обнимать. Со словами «ты, наверное, замерзла», чиновник Дон Жуан решил согреть девушку, прижав ее к себе. Услышав этот рассказ, большинство в один голос заявили «домогательство». Такое явление оказывается не чуждо и для нашего общества, если бы не восточный менталитет, который диктует проглотить оскорбление и промолчать. Кто был этот мужчина, Сурабалдиева не знает, но такая реакция была непроизвольной, признается парламентарий. Ведь в жизни ей однажды уже пришлось пережить физическую расправу со стороны мужчины прямо в собственном доме. Елена Яковлева подробнее. На
Новости Европы и США последний год буквально пестрили сообщениями о так называемом харассменте. Актрисы и иные знаменитые личности Запада наперебой стали заявлять о проявленном к ним нежелательном внимании интимного характера со стороны боссов, режиссеров или продюсеров. Там, за границей, это не только прикосновения, но и комплименты, жесты и прочее, которые могут вызвать у женщины обиду и заставить ее чувствовать себя униженной. На Востоке, казалось бы, об этом даже заикнуться нельзя. Но накануне читателей ошарашила публикация Эльвиры Сробалдиевой. Депутат на своей странице в Твиттер рассказала, как прямо в лифте парламента к ней полез обниматься незнакомый мужчина. Мужчина в лифте, он буквально, вот, говорит, замерзла, говорит, и полез ко мне обниматься. Пристегнул пиджак. Ну, это сейчас смешно. А тогда я просто в ступор в лифте впала. И вот буквально в смысле я просто небольшого же роста, да, и пристегнул пиджак и подтянул к себе, полез обниматься. Те двое мужчин, которые там в лифте были, они дружно посмеялись. Я, видимо, у меня на лице было такое изумление, во-первых. А тут потом просто вышла, и, видимо, я настолько разозлилась, а когда уже в себя пришла, переварила, даже не подумала там, что я как депутат пишу, да, но просто вот у меня эмоции были, я, видимо, как на эмоциях это все, то, что собрала, в кучу написала. В Европе это и есть харассмент, он просто делится, а у нас харассмент это пока тебя не убили, не избили и не изнасиловали. Есть личные границы. Ну, по крайней мере, я 3 раза подумала, вот у меня консультант, прежде чем встать вот этой личной границы, там 30 сантиметров есть, чтобы близко к ним подойти, любой человек будет чувствовать себя дискомфортно. Я понимаю, что лифт тесный, но это же не означает, что нужно с объятиями лезть к незнакомой женщине. По словам Эльвиры Сробалдиевой, мужчина был явно ей незнаком. Сначала она подумала, что он является сотрудником аппарата Джугурку Кинеша. Но за 3 года ни разу не видела его в Белом доме, поэтому решила, что вероятнее всего это какой-то чиновник одного из министерств. Но если бы она его вновь встретила, то непременно бы узнала. Впрочем, уже то, что его поступок вызвал в соцсетях общественное порицание, и он об этом прочитал, добавила парламентарий, скорее всего, изменит его поведение в будущем. Однако реакция не всех читателей была одинаковой, ведь в нашем обществе, заключила депутат, к сожалению, до сих пор такой менталитет, что в любой неудобной ситуации виновата женщина. А если ваша жена уходит утром на работу, сестра, подруга, если в лифте кто-то зажмет, и она вот тоже, как я посчитаю, неудобным, да, там глаз дать, зуб дать, да, потом придет, скажет, мужу скажу, муж скажет, сама повод дала, наверное, юбка была короткая, не так посмотрела, не так выглядела, может, вообще улыбнулась ему не так, он там подумал, что ты заигрываешь. Тем более у меня официальный статус разведенной женщины. А у нас в Кыргызстане, если ты мне 40 в этом году, если ты не замужем или если ты разведена, то все такие подобные заигрывания считаются во благо. Есть такая ментальность, я с этим, в принципе, периодически пересекаюсь, что, ну, мол, что ты, мол, там не воспользуешься, да? Ну или женщина дает повод. Вот у нас так воспринимается. Мне кажется, пора менять эту культуру. Не потому, что где-то на Западе как-то. Нет, это элементарно, просто неприятно. Однако комментарии, как отметила депутат, были разные. И в поддержку, и с издевкой. Мол, этот ваш харассмент – логическое следствие поведения некоторых особ, работающих у своих боссов. Известно, на что они только не идут, только бы заиметь благосклонность своего начальника. Однако, по словам Сробалдиевой, она знает не один пример обласканных таким образом и девушек, и даже парней со стороны своих начальниц, которые, пользуясь своим положением, проявляют откровенные знаки внимания сексуального характера. Коллеги-депутаты действия мужчины осуждают. Говорят, что такая беспардонная фамильярность неприемлема. А если тебе понравилась девушка, пригласи ее галантно в кафе. И неважно, депутат она или министр. На Западе подобное поведение считается формой насилия. У нас пока не считается, но уже постепенно отрицательное отношение к подобным телодвижениям в обществе наблюдается. Если ему девушка понравилась, никто ему не мешает познакомиться, пригласить в кафе или в кинотеатр, или в театр и наладить отношения. Тем более, насколько я осведомлен, эта девушка не замужем, вполне свободная. А если на самом деле он распустил руки, как она говорит, это, конечно, недостойно, и государственный служащий не должен допускать этого. Вообще любой молодой человек не должен допускать. Тем более, что это высшее законодательное учреждение страны, это высший законодательный орган. И здесь должно быть безупречно от любой мелочи. Как говорится, от вешалки начиная и кончая принятыми законами, все должно быть безупречно.
Впрочем, еще полгода назад Исхака Масалиева также едва не обвинили в сексизме. А поводом стал его пост в Фейсбуке, который он начал со слов «не о политике», после чего задал риторический вопрос. Зачем девушки наносят красоту, который провоцирует естественные желания у мужчин? Комментариев, осуждающих члена парламентского комитета по этике, тогда было немало. После чего он написал другой паблик, в котором пояснил, что ведь действительно делают это милые дамы именно для того, чтобы привлечь мужское внимание, стараясь при этом выглядеть эффектно. В итоге сделал женщинам комплимент и поблагодарил за внимание к его публикации. Елена Яковлева, Нурбек Капаров, НТС. Депутаты Бишкекского городского мэра Азиза Суракматова в самопиаре. Народные избранники недоумевают, зачем строить на южной окраине столицы велосипедную дорожку и тротуар стоимостью в 70 миллионов сомов в преддверии зимы, когда можно было потратить эти деньги на ремонт соцучреждений. Недоумение депутатов вызвал и проект по строительству нового мусорного полигона. Кредит был получен, но дорогу к полигону, как выяснилось, отремонтировали за счет бюджетных средств. В целом обсудить на 20-й сессии Бишкекского городского кенеша парламентариям было что. За полгода они собрались впервые. Выступление депутатов горкенеша слушал Болот Исаев. Повестка дня 20-й сессии Бишкекского горкенеша изначально состояла из 11 вопросов. Депутаты планировали обсудить структуру мэрии, программу социально-экономического развития столицы, бюджет города на 2018 и прогноз на следующие 2 года, готовность муниципальных дорожных служб к зимнему периоду. После почти полугодового перерыва в заседаниях у депутатов накопилось множество других предложений. Уважаемый спикер, прошу вас все предложения, которые поступают от депутатов, сразу же ставить на голосование. А то мы на обсуждение переходим. Пройдет хорошо, нет так нет. Сидим уже больше часа. За это время в разное внесли уже 10 вопросов. Еще посидим, еще 30 предложений внесем. Давайте уже перейдем к повестке дня. Почему дорогу к мусорному полигону отремонтировали за 12 миллионов бюджетных сомов, интересовались депутаты. Тогда как на проект рекультивации санитарного полигона Европейский банк реконструкции и развития выделил Бишкеку 22 миллиона евро, половина из которых кредитные средства, половина грантовые. За неосвоение кредита при этом столица уже заплатила 135 тысяч евро штрафных санкций. На что первый вице-мэр Алмаз Бакитаев ответил, что все работы проходят в рамках соглашения, но мэрия настаивает на проведении аудита проекта. Найти ответственных депутаты пытались из-за недостаточное обеспечение города углем. Взяв информацию с топливных баз, из компаний, которые нам дали точно с мая месяца, включительно по октябрь, стоимость угля была от 3800 до 4200, в зависимости от месторождения. Я задаю вопрос. Если у нас было 6000 тонн, и мы минимум не доплатили по 1000 сомов за тонну, хотя должны по нашим обязательствам малоимущим инвалидам дать 1,5 тонны, кто понесет за это ответственность? Несмотря на то, что я этот вопрос поднимал и раньше, он остался так нем и глух. К 90-летию Чингиза Айтматова именем писателя депутаты Горкенеша предложили назвать не только весь проспект, но и один из районов столицы. Именем первого секретаря киргизской КПСС Турдакуна Усубалиева одну из безымянных улиц. Предложили даже открыть в Бишкеке надземное метро. Есть железнодорожный путь с востока на запад, из Токмака до Карабалты. Из него можно сделать надземное метро, построить несколько станций. Все маршрутки, которые идут, к примеру, из Дордоя, проезжают под железнодорожным мостом. Многим приходится стоять в пробках. Если появится надземное метро, то пробки исчезнут. Их конечную остановку можно сделать у станции метро. Такую же систему сделать с южной стороны железной дороги. К примеру, чтобы доехать до Кызыласкера, горожанам уже не придется тратить столько времени в пробках. Обойдется проект не так дорого, как это может показаться на первый взгляд. Менять программу социально-экономического развития города, принятую при своем предшественнике, нынешний мэр Азиз Суракматов отказался. На вопросы депутатов, готов ли новый градоначальник работать по программе Албека Ибраимова, Суракматов ответил, что не нужно переходить на личности, когда речь идет о приоритетах работы мэрии. Программу Албека Ибраимова утверждал Горкенеш. Вы говорите, что БГК утвердил плохую программу? Давайте не переходить на работу моего предшественника. Согласно бюджетному кодексу, сейчас мы не можем изменить программу. Установка приоритетов должна подкрепляться бюджетом. Между тем, свою работу, по словам некоторых депутатов,
депутатов Азиз Суракматов начал с самопиара. Насколько целесообразно, по их словам, в преддверии зимы было начинать строительство 7-километровой велодорожки вдоль южной магистрали, которая обошлась городскому бюджету в 70 миллионов сомов. В южных магистрали строят велосипедную дорожку и пешеходную дорожку. Там, получается, устанавливают скамейки. Вы знаете, просто вот сейчас зима. Но зимой он не нужен. Весной, пожалуйста, пусть они внесут проект. Они сейчас говорят, мы на ноябрьские изменения принесем именно дополнение. Но это не так. Они должны были именно внести титул. Новый мэр пришел, программу не хочет озвучивать, но как-то он хочет себя показать перед горожанами, что он якобы работает. Но это неправильно с его стороны, я так думаю. В то же время, по словам депутатов, несмотря на жалобы около 3000 предпринимателей, мэрия не может найти средства на организацию парковок и велодорожек на проспекте Чингиза Айтматова. Парковочные карманы на этой улице исчезли после реконструкции дорожного полотна. По словам столичных депутатов, было задание профильной комиссии организовать парковочные места. Но этот вопрос не решается до сих пор. Бултысаев, Аскат Ибраимов, НТС. В 8-м микрорайоне столицы у одной из жительниц в квартире обнаружили гору мусора. Только для расчистки коридора пришлось привлечь 2 самосвала. На весь мусор понадобится самосвалов 10, сообщили сотрудники Тазалык. А все началось с того, что 1 и 2 этажи этого дома затопило. Прибывшие на место специалисты не смогли провести ремонтно-сварочные работы, так как квартира, откуда шла вода, полностью была забита мусором. Выяснилось, что хозяйке дома, инвалиду 2-й группы, примерно 80 лет. Жила одна, спала на бытовых отходах, почти под потолком. От социальной помощи отказывается. Предлагали в санатории, в дома престарелых, жительница против. По словам участкового, на нее и ранее жаловались соседи, но приносить в свое жилье отходы женщина не перестала. В эти дни она будет находиться под присмотром специалистов. Алексей Немашкал продолжит. Квартира в 8-м микрорайоне столицы. Коммунальные службы наведались к пожилой хозяйке жилища, чтобы выяснить причины прорыва водопровода. Однако то, что увидели в итоге, даже неожиданностью назвать сложно. Горы пластиковых бутылок, грязных пакетов, коробок и другие бытовые отходы. Зловония, которые ощущались уже со входа в подъезд, исходили именно из этой квартиры. Местами мусором комнаты были завалены до потолка. Чтобы подобраться к санузлам, понадобилось несколько часов. Проживающей здесь бабушке 80 лет, инвалид 2-й группы. Почему ее дом превратился в мини-мусорный полигон, толком ответить так ничего и не смогла. Сказала лишь, что живется ей трудно, а заботиться, видимо, некому. Жильцы этого подъезда устали бороться с постоянным неприятным запахом и тараканами. Говорят, что войти в положение беспомощной старушки – это одно, но жить в жутких условиях по соседству с такой свалкой многие уже не хотят. Это не мусор. Это не мусор. Я должна смотреть, они между этим мусором выбрасывают предметы хорошие. Продукты. Но я не проверяю так. Я смотрю хотя бы что-то ценное. Соседи говорят, что тревогу забили давно, но на контакт пожилая женщина шла неохотно. Не приносили результатов и неоднократные обращения в правоохранительные органы. Никого к себе одинокая пенсионерка не пускала. Судя по всему, тонны этого мусора складировались не 1 год. Возможно, копившийся пластик, целлофан и картон бабушка планировала сдать в пункты приема. А в результате это вторсырье вперемешку с гниющими остатками пищи пришлось вывозить целыми грузовиками. У нас со вчерашнего дня здесь где-то 20-25 сотрудников работают. Мы уже с этой квартиры 53 машины вывезли мусора. Сейчас на улице еще 4 машины стоят. Загрузим сегодня, закончим. Бабуля препятствует, чтобы мы вывезли этот мусор. Говорит, у нее ценные вещи здесь. Но выходят в основном копейки, монеты и документы. Мы все участковым отдаем. А где она спала? Она здесь жила? Здесь не, да, она здесь жила. Она вчера до потолка забитый был мусор. Она выползла здесь, дверь даже не открыла. Вот столько открыла, остальное мы сами вывезли. Дверь открыли, вот сейчас вывозим. Несколько самосвалов привлекло муниципальное предприятие, чтобы очистить жилье от мусора. За все время, пока рабочие разгребали копившийся годами хлам, никто из родственников бабушки так и не объявился. Такую же работу сотрудники муниципального предприятия планируют провести и в 7-м микрорайоне Бишкека. По некоторым данным, в 3-комнатной квартире все той же одинокой пенсионерки мусора хватит на 40 рейсов. Алексей Немашкал, Рахат Джаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.
Одни еще только учатся в школе, другие давно работают в разных сферах. Но всех их объединяет одно – желание узнать, что же такое магия телевидения. Шанс попасть на ТВ и самим оказаться по ту сторону голубого экрана у участников Академии НТС появился месяц назад. На сегодня они уже ознакомились с азами телевизионного отдела, читают суфлеры и даже знают некоторые секреты, которые обычно остаются за кадром. Не хуже профессиональных журналистов могут рассказать об актуальных событиях в мире и обучились навыкам выступления на публике. Но и это еще не предел. О впечатлениях выпускников первого потока слушателей Академии НТС расскажет Сабина Дамаскина. Они зачитывали сложные тексты и долго репетировали свой будущий прямой эфир. Учились выступать перед публикой, работать на камеру, правильно жестикулировать, расставлять ударения и с легкостью произносить сложные термины и слова. Все как на настоящем телевидении. На улице Лебесова в Бишкеке, в одном из домов, который использовался в качестве складского помещения, накануне произошел сильный пожар. В МЧС информация о пожаре поступила 21 час 53 минуты. Но, как рассказали местные жители, машина приехала только через 20 минут после начала пожара. 21 человек. Каждый пришел со своими целями и амбициями. Каждый по итогу обязательно вынесет из процесса обучения что-то свое, важное и полезное. Навыки, которые на протяжении месяца получали ученики Академии НТС, пригодятся им в любой сфере жизни, говорят их наставники. Умение подать себя, грамотно выстроить диалог, стильно выглядеть и ориентироваться в информационном поле ребята могли перенять с ведущих телекомпаний НТС. Кроме того, уникальная программа обучения была продумана специально для каждого из них. Выпускники Академии могут использовать эти знания не только как будущие тележурналисты, если все-таки кто-нибудь из них решит попробовать себя в медиа, но на самом деле эти навыки будут полезны и каждому профессионалу в каждой выбранной сфере, будь то маркетинг или продажи или что-то другое, потому что навыки презентации, ораторского мастерства, не бояться выступать перед публикой, не бояться ни камеры, ни людей, как говорится, это нужно каждому человеку. Попасть в закулисье одного из ведущих телеканалов для начинающего журналиста или того, кто хочет связать свою жизнь с телевидением, самая настоящая мечта. Однако месяц назад для учеников Академии НТС она воплотилась в жизнь. Все это время у ребят был доступ ко всем потаенным уголкам внутренней кухни. Они знакомились с профессиональными режиссерами, операторами, ведущими авторских передач, продюсерами и редакторами. Узнавали, как на самом деле устроен мир телевидения и тех, кто стоит по ту сторону голубого экрана. Наши прекрасные преподаватели Джилдуш Исакова, Адня Казанбаева учили нас быть раскрепощенными перед камерой, учили, как правильно выражать свои мысли, как грамотно говорить. Были уроки ораторского мастерства, мы учили огромное количество скороговорок, которые я в жизни столько не учила. Благодаря методикам и технологиям, которые предложили нам наши преподаватели, мы в короткие сроки поняли, как легко мы можем улучшиться и что говорить правильно и хорошо – это не такая же сложная задача. Осталось в памяти самое то, что наши педагоги делили своим опытом. Это самый, мне кажется, большой опыт для нас. Потому что те знания, которые пишутся в книжках, пишутся в разных источниках, это другое. Когда сам человек, тем более сам мастак своего дела делится своим опытом, это больше большого стоит. Для нас многих, наверное, кажется, что то, что мы видим на телевидении, там работает одна камера, один микрофон, и журналисты просто берут интервью и так далее. И это на самом-то деле нет. Не так все просто. Однако позади лишь первый этап своего рода успешное подведение первых итогов. Время, когда каждому ученику предстоит сделать свои выводы и определиться с тем, чем хотят заниматься дальше. Отметить успехи ребят и поздравить с завершением этой части курса пришел и генеральный директор телерадиокомпании Джайнак Усенулу. К слову, это стало сюрпризом для слушателей курса и очередным полезным знакомством на пути в большой мир медиасферы. Должна быть душа, которая требует того, чтобы это создавать. Это вот призвание, то есть ты от этого никуда не уйдешь. Поэтому телевидение – такая магия, вот либо ты его делаешь, либо эта магия делает тебя. Поэтому, если вы это чувствуете, это должно быть вот здесь. Впереди второй этап Академии НТС. Он начнется буквально сразу после небольших каникул, которые нужны ребятам, чтобы перевести дух, подчеркнуть еще одну порцию вдохновения, а после выбрать профильное направление, в котором будущие медийщики захотят развиваться дальше. Сабина Дамаскина, Диас Акимбаев, НТС. На этом у нас все. Команда НТС следит за развитием событий. Эти и другие новости, вышедшие в эфире, смотрите и читайте на нашем сайте nts.kg. До встречи.